Меня зовут Ксения, я сюда попала первый раз 8 лет назад. И вот эти все года я сюда периодически ездила. Попала я, конечно, сюда, но не просто так, вымаливала, хотела второго ребенка. Когда я сюда приехала, здесь у меня душа, конечно, вообще начала чувствовать себя по-другому. Тогда еще батюшка сам служил, отец Аникий. И я все это видела, как были бесноваты, как он крест прикладывал к животам, как они кричали, что они говорили. Вернее, даже не они говорили, а вот у них рот был закрыт, а из них вот это вот говорило, скажем так. Батюшка очень помог моей маме. У моей мамы ставили диагноз опухоль головы. Точно я не знаю, там мозг, головы. Вот. Я маму сюда отправила. Когда она вернулась обратно, мы с ней поехали в больницу, этой опухоли не было уже. Есть много историй, также с моей стороны знакомых. Например, вот когда знакомая у нее девочка, дочка, очень сильно тоже бесноватая, батюшка сказал, что она невеста Христова. И кричала, и головой билась, и ночами не спала. Здесь она жила 2 месяца, с ней девочка вообще поменялась. Я потом, когда ее увидела, ее глаза, и как она вообще стала себя вести, совершенно был другой ребенок. Вот, хочу выразить благодарность отцу Аникию. Он мне тоже во многом помогал. Конечно, некоторые были моменты, когда я его не слушала и очень об этом сожалела. Вот. Я очень рада, что у нас есть такой святой, от которого просто душа радуется. Даже радуется того, что от этого места, от одного названия Чихачева. Извините. Долгих лет ему жизни, без него я даже не представляю вообще. Любой совет, что-то, хочется приехать к батюшке и сказать, от него выходишь и вообще другим человеком совершенно. В миру все по-другому. Здесь настолько бывают такие чудеса, от которых ты даже не ожидаешь вообще. Настолько святое место, и Господь сам, пути Господни неисповедимы. Вообще вот бывает такое, что даже не представляешь, что будет дальше, и все получается так. Сам Господь это делает.